Всем добрый день! Сегодня я покажу пристенный камин, построенный своими руками. Камин предназначен для обогрева и украшения помещения. Пристроен он готовый, уже построенной стене. Камин состоит из дымохода, топки и облицовки. Дымоход размерами в 1 кирпич 25 на 12,5 сантиметров оставлен внутри вот этой стены при строительстве дома. Стена толщиной 40 сантиметров. За стеной находится кухня. Дымоход выходит за крышу наружу. Для установки чугунной топки сложил 2 тумбы. Размеры тумбы в ширину 25 сантиметров в 1 кирпич, высота 50 сантиметров и в глубину примерно 75 сантиметров. Левая тумба и правая тумба. Между тумбами оставил пространство для хранения и сушки дров. На тумбы положил гранитную плиту и на плиту установил чугунную топку. Плита и топка до стены не доходят. Оставил зазор 5-6 сантиметров для прохода обдувочного воздуха. По бокам топку обложил кирпичом слева и справа. Между топкой и кирпичом оставил зазор 5 сантиметров примерно. С двух сторон при кладке оставил проемы, нижние вот проемы и верхние. И с правой стороны то же самое. При работе камина воздух проходит снизу по бокам через нижние проемы. И вот здесь еще оставлен проем, зазор для прохода воздуха. Прохладный воздух проходит в эти проемы, обдувает топку, нагревается и через верхние проемы выходит в комнату. Таким образом происходит циркуляция воздуха и помещение быстро нагревается. Чтобы камин вписался в интерьер комнаты, кирпичную кладку облицевал плитками в виде искусственного камня. Здесь декоративные планки. Оставил здесь вот карниз. Камин получился небольших размеров. Ширина 1 метр и глубина примерно 75 сантиметров. Высота камина 180 сантиметров. Если кому понравился мой камин, пишите в комментариях, поделитесь с друзьями. И всем пока, до следующих встреч.